Люблю Москву в начале мая, когда с сережками в ушах летит полнеба, обнимая ее гулящая душа. Люблю, когда в парадном лоске звенит кабацкая тоска, дает дрозда по-маяковски, агит плакатная Москва. Вокруг какая-никакая культура прет из всех углов. Витрины книжных завлекают не хуже модных бутиков. Так пестро, свежо и ало. Горят рекламные поля, обложки глянцевых журналов, в оборках нижнего белья плодят мечты, а Дольче Вита меняет тыквы на балы, кладя кумиров и пиитов постмодернистской кабалы. Ау, герои метростроя, а тут творцы передовицы, не так ли хочется порою проснуться там, под пение птиц, где утро красит нежным светом булыжник древнего Кремля, где под магнитные кассеты цепными маршами гремя шагает сам себе конвойный, пугаясь собственных шагов, уже заранее виновный, уже на все всегда готов. И не захочешь, а услышишь, и не прикажут, а смолчишь. Пройдет парад, привет, мальчишу, пройдет слушок. Прощай, мальчиш. Теперь не то. От дырки бублик, как спел бы здесь любимец Мус, друзья. Прекрасен наш союз советских некоторых республик. Все в прошлом. Все ушли на фронт, в ремонт, в товаропотребление, как завещал в седьмом колене добитый ГОСТом генофонд. Пошли под сад. Твой номер 6 заветных соток в огороде. С дурной овцы, дурная шерсть. С родной страны, любовь к природе. Набор харчей под Новый год. Заветных 20 дней на море, ликеро-будочный завод. Охранник лох, дыра в заборе, муж у соседки мореход. В пяти шагах ларек табачный, какой в дупло культурный код. Какая там к чертям собачьим еще эпоха ЭВМ, какие новостные ленты? Кто был никем, не станет всем. Не те имхо ингредиенты.